В СТО на Первом Бадаевском вот такой вот интересный форт. Что, знаете, что здесь произошло? Сгорел чулок, обломала полуось. Это с этой стороны все целое, с другой стороны. В общем, мы ее сняли, этот задний мост, отправили туда в токарку. До токарки тоже потом доеду, может, покажу. Вот, будем менять чулок. А он редуктор, который мы вынули отсюда. Как думаете, почему эти форды не пошли? Вроде машина хорошая, двигатель хороший, все рабочее. Что-то их только мало на дорогах.